Я с Сибири, и я впервые в жизни увидела море. Приехали мы на него на такси из своего кондоминиума. Поехали без шлепок, у нас их тогда даже не было еще. Зашла я в море и обалдела. Вода теплая, как в ванне. У меня в Сибири вода в основном холодная, и чтобы прогреться, нужно время. А здесь, видимо, она холодной даже и не бывает. Ну, конечно, мы купались. Но так как сейчас не сезон, и на море огромные волны, купаться практически невозможно. Попромывали носик с соленой водой и поехали домой. Хотели что-нибудь купить, но так как место туристическое, цены бешеные.